Маяк. Уральские самоцветы. Бажов отдыхает. Добрый вечер, здравствуйте. Вахтанг Махарадзе, Александр Малыхин. И к нам еще один наш уральский самоцвет присоединяется. Это Константин Бышевой, ведущий телеканала «Живая планета». И говорить мы будем о Киргизии сегодня. Да, правильно говорит Кыргызстан. Кыргызстан сейчас, да. Раньше была Киргизия. Кстати, тоже мы сейчас говорили. Говорит, ты был, говорит, в Кыргызстане? Я говорю, говорю, а там что? Бишкек? Я говорю, Бишкек не был, а Фрунзе был. Вахтанг, у меня один вопрос, прежде чем мы начнем про Кыргызстан. Кыргызстан тема интересная сейчас. У меня прям вообще кипит все. А Саша тоже у нас уральский? Нет, Саша, он... Я местный, ребят. А ты местный. Я буду... Когда о Москве будем говорить? Он Урал-заместитель у нас. Урал-заместитель. Поэтому, когда он с нами, он уральский. Окей. Ну что, друзья мои, про Кыргызстан. Давай я начну, знаешь, с чего? С интересного факта. Мы вернулись только из командировки. Это было чуть меньше месяца назад. Прилетели из Бишкека. Все, приземлились прекрасно в Москве. И я пока летел в самолете, все эти 4 часа из Бишкека до Москвы написал пост в Фейсбуке. Выложил этот пост, естественно, вот пока еще все свежо, сопроводил несколькими фотографиями. И ты знаешь, что удивительно? За одну ночь ко мне в друзья добавилось свыше 500 верноподданных Кыргызстана. Ничего себе. У тебя своя собственная армия теперь? Ну, практически. Маленькая, да. Причем там что-то 3000 раз перепостили вот этот пост. Понимаешь, я почувствовал себя великим блогером. Представляешь, 3000 раз перепостили мою статью в Фейсбуке про Кыргызстан. Сам президент, небось? Ты будешь смеяться, но нас не то чтобы сам президент принимал, но вот его заместители по туризму очень так серьезно к нам отнеслись, потому что они понимают, что туризм для них сейчас — это очень-очень-очень важная часть, составляющая бюджета, в том числе, на будущее. Ну, кстати, это дико приятно, и то, что тебя, конечно, перепощивают, так сказать, и лайкают, но и людям наверняка приятно, потому что они гордятся своей родиной. Да. И когда что-то хорошее про нее пишут, они, конечно, на это всегда реагируют хорошо. Это приятно. Я написал искренне, я написал хорошо, я могу процитировать даже себя. Я написал, что Киргизия... Ну, мы еще можем себе так в нашей стране позволить ее называть. Киргизия — это абсолютно недооцененная Швейцария, Италия и, наверное, юг Франции вместе взятые. Сейчас, может быть, кто-нибудь хохочет, поэтому давай сразу поясняй, почему. Сразу же поясняю, почему. Но мы говорим, конечно, не в экономическом развитии, не в том отношении, в котором там дороги, допустим, находятся или что-то еще. Нет, я говорю про чистый визуальный ряд. Когда я приехал на берег озера Иссык-Куль, я утром проснулся, вышел и сказал «Вах». И, вы знаешь, вот на несколько секунд замер, потому что такого великолепия, ну, честно скажу, в моем послужном списке там 65 стран на карте мира, я видел там много что, и нашу страну, и Северную Америку вдоль и поперек, и восток страны, и я и был и в Казахстане, и в Армении, и в Грузии, и на Урале на нашем прекрасном тоже есть что, но тут я вышел и сказал «Вах». Потому что когда ты стоишь с одной стороны Иссык-Куля до другого берега 58 километров, а там такие тяньшанские сопки, все белые, искрятся в лучах восходящего солнца. Это фантастическая красота. Ну, конечно, сейчас найдутся люди, которые скажут: чувак, в Доломитах вон тоже неплохо, в Альпах. Да, правда, неплохо. Но там эта красота, она настолько дикая, она настолько первозданная, и ты вот понимаешь, что как здорово, что сюда цивилизация еще не добралась. Кстати, по поводу Швейцарии, это основной экспортер Кыргызстана. Так что, вот видишь, не случайное сравнение. Правда, я не знаю, что они вывозят. Снег, горы. Я не понял, кто кого экспортирует. Кыргызстан экспортирует Швейцарию. Экспорт — это когда у тебя берут и что-то покупают. Ну да. Швейцария у Кыргызстана покупает. Да, причем очень много. Я, правда, не знаю, чего. Я думаю, там продукт хороший наверняка. Скажи, ладно, давай начнем сначала. Нужна ли нам, вот, туристам, мы решили поехать в Бишкек и побывать на озере Иссык-Куль. Нужна ли какая-то виза туда? Нет, к счастью, нам пока не нужна никакая виза. Я думаю, что... По российскому паспорту можно спокойно туда Нет, не по российскому, по заграничному паспорту мы туда влетаем. Вот, честно говоря, этот момент я не проверял, можно ли туда влететь по российскому паспорту. Ты можешь спросить у радиослушателей наверняка, которые часто летают. Они да, если моментально напишут. Да. Я думаю, безвизовый у нас все-таки режим.
Но режим безвизовый, но в любом случае мы входили туда по загранпаспортам. Но это у меня уже профессиональная привычка, у меня везде свой загранпаспорт, естественно. Нет, паспорт не нужен. Очень удобное соотношение валютного курса. 1 сом равняется 1 рублю практически всегда. А по ценам? По ценам, ты знаешь, я могу сейчас кого-нибудь обмануть. Можно на 10 рублей купить себе гостиницу? Знаешь, вот случай, в понимании москвича мы же сейчас убираем налей и говорим, слушай, сколько стоит 10 рублей? Ну, имея в виду 10 тысяч. Потому что ты имеешь в виду, понимаешь, сейчас? Нет, ну, серьезно. У тебя современные деноминированные рубли. Понимаешь, тут история, я человек, воспитанный фильмом «Евротур». Помнишь, когда конечно, за 10 помню. центов Да, покупали да, гостиницу? в Будапеште где-то, и вот я вот тоже интересуюсь. За 10 рублей что там можно купить? Нормальных 10 монет. Я точно могу тебе сказать, что за 30 рублей ты купишь себе фантастическую самсу, съешь себе руки по локоть и попросишь добавки. Это еще на площади 3 вокзалов. Или ты уже... Нет, это я уже говорю. Я самсу пробовал в Кыргызстане, единственное, в Караколе. В городе, он находится на другой стороне. Но там, конечно, ребята... Нам пишет Наталья, что загранпаспорт в Киргизию не нужен. Значит, может по российскому вообще летать. Спасибо, Наталья. Просто я вот сейчас не уверен, Наталья. Такие вещи лучше, конечно, на сайте ФМС проверять. Лучше, конечно. Ну, просто это же таможенный союз. А все, что касается таможенного союза, вроде как и не надо. Да. Давайте вернемся к Долго Кыргызстану. ли лететь туда? 4 часа. 4 часа из Москвы, да. Регулярка какая-то наша. Да, Аэрофлот, регулярка там, Аэрофлотом летели, да, мы туда. Спокойно, да. Цены нормальные, да, на билет? Цены прекрасные. Цены вас приятно удивят. Ну, вот если брать индекс самсы, то в Москве самса стоит 50 рублей в среднем. Почти в 2 раза дороже. Да. А тут 30. А там она такая, ребята. Ну да, тут она непонятно из Нет, чего здесь делается. надо места, да, знать. Ну, понятно, что местные-то найдут. Вот я про москвичей, понимаешь, это мы с тобой не туда пойдем. За самсой в Москве. Ничего, ребят, я отведу. Нет, я прилетел, когда из Кыргызстана. У меня первое дело было вот то, что я запостил, я еще жил вот этим всей красотой, великолепием, но надо понимать, что это еще конец весны, начало июня. Красота, вот все только расцветает, снежные сопки. Прекрасная командировка у нас получилась, мы там снимали в разных заповедниках. Очень круто, и меня друзья же частенько спрашивают: Костян, куда нам поехать? Ну, посоветуй нам. Я говорю: парни, только не смейтесь, езжайте в Киргизию. Вот правда, они такие: ну что, серьезно, что ли? Ну, может, в Италию, куда там, север. Там. Я говорю: ну вот я только что был в Италии, и потом сразу же через 2 дня улетел в Киргизию. Езжайте в Киргизию. Там настолько круто, вот прям круто. И буквально пару дней назад я встретил своего товарища, и он как раз вернулся, последовав моему совету, ну как-то у него тоже там совпало и по командировкам. Я говорю: Сань, ну как тебе Киргизия? Он говорит: Костян, прям реально круто. Но там что надо делать? Надо брать персонального гида, он не так дорого стоит. Надо как и брать в Казахстане транспорт. Получается. Надо брать транспорт. Эти люди знают, куда тебя везти, они тебе покажут все основные места интересные, и, собственно говоря, получишь удовольствие в таком случае. Вот нам, хотя, с другой стороны, принцип такой же, как и в любой азиатской стране. Лучше, да, с кем-нибудь понимающим твой язык. Поправку нам очередную делать, что, говорит, по внутреннему паспорту можно только по земле, на самолете только загран. Ну, не знаю, надо проверять, конечно. Да, надо проверять такую информацию, чтобы мы не были голословными, поэтому, ребят, проверяйте эту информацию. Ну, и вот полетаешь в Бишкек, конечно, бывший город Фрунзе. Я там бывал, и даже несколько раз, но так как я был еще не очень взрослый, ну так, ребенком, поэтому я плохо помню вообще, на что это похоже. Есть что в Бишкеке посмотреть? Ну, столица, там, все такое. Но, ты знаешь, мы Бишкек миновали. Вот по традиции съемочную группу представителя Министерства туризма встретили, отвезли в хороший ресторан, накормили вкуснейшей едой, знаешь, шашлык. Ну, вот. На следующий день в аэропорт отвезли. Да, сказали: ребят, ну вы там все скажете, все увидели. Нет, действительно вкусно покормили, но и мы сразу же выехали из Бишкека, двинулись в сторону Чолпон-Аты, это город, туристический город на берегу Иссык-Куля, и уже поехали туда, там просто ехали практически 300 с лишним километров. И день в дороге, но съемочный процесс они такие. Пока ты 4 часа прилетел, пока разгрузился, пока багаж, пока съемочная группа, пока получили аккредитации, вот эти все пресс-удостоверения. И поэтому мы видели современный Бишкек из окон автобуса уже в сумерках. Ну, такой, знаешь,
напоминает и центр Тбилиси, и центр Еревана, вот соцреализм наш, вот эти здания, памятники Ленину, по-прежнему там некоторые присутствуют. Ну, а почему нет? Ну, почему нет? Но в целом он такой светлый, ночной, азиатский город. Играет огнями? Или так, свечками? Тебе же сказали, как в Ереване. Я вот был в Тбилиси, Тбилиси светится. А в Ереване не был. Вот я тебе честно скажу, я не видел ночного Бишкека, я не знаю, как он светится, потому что мы первым делом, съемочная группа все, ребят, надо купить местные сим-карты, потому что интернет — это же наше все в любой командировке. Мы приехали в какой-то огромный центр, где продают эти сим-карты, вот, напоминающие нашу горбушку. Прекрасно все говорят на русском языке. То есть второй язык официальный — это русский язык. Все прекрасно говорят на русском языке. Никакого тебе лингвистического барьера вообще нет. Замечательные девушки вставили нам эти сим-карты, все рассказали. Там за 400 рублей несколько гигабайт там ты получаешь и прекрасно работающий 4G интернет в Бишкеке. Ну вот это вот для меня вот такие, знаешь, профессионально уже деформация происходит, когда... Да, там замечательный интернет, все очень быстро. Что меня еще поразило, кстати говоря, и на выходе, и потом в нескольких местах, когда мы останавливались где-то что-то поснять, огромное количество путешествующих иностранцев, европейцев. Да, огромное, ну как, вот те самые люди, которые занимаются трекингом, они приехали посмотреть на беркучи, охотников с беркутами. Беркучи — это охотники, которые охотятся с беркутами. Мы их там снимали сейчас. Расскажу отдельно, это вообще отдельная песня. Вот люди, которые ходят по горам, которые вот изучают быт, которые едят самсу, шашлык, ночуют в юртах и получают вот это ни с чем не сравнимое эстетическое удовольствие. Потому что, когда ты прилетаешь в Швейцарию, ты видишь, что да, Альпы, да, луга, но все настолько нормального не поешь. Ну вот это настолько рафинированно и уже ожидаемо. Но и швейцарские юрты не то. Ну да, слишком премиальную, особенно вот со стразами. А здесь, вот еще раз говорю, какая-то и природная дикость, и еще вот страна, она находится... Понятно, что взрыв туристический, он рано или поздно случится, потому что страна безумно инвестиционно привлекательна с точки зрения туризма, в первую очередь. Вот так смотришь на эту всю красоту и понимаешь, а почему здесь еще нет? Вот здесь же место для Хилтона, а здесь для Пульмана, а здесь для Рэдисона. А этого ничего нет. Ну, может, поэтому и классно это все. Да, еще не развитая, да, туристическая инфраструктура. То есть, если туда ехать, там нужно как? Снимать гостиницу, или, может быть, искать какой-нибудь Airbnb условный, да, там какую-нибудь квартирку подснять. Или да, как? бабульку возле вокзала. Нет, почему? Туристическая инфраструктура развита. Вот на берегу Иссык-Куля, ну, понятно, что это главное место туристически привлекательное, там безумно красиво. Там есть и пансионат, но это же старинная советская здравница еще была с давних пор. Ну, туда люди приезжали отдыхать. И там вот этот фонд, он остался. Конечно, мы заходили в здание постройки 74-го года. Понятно, что с 74-го года там мало что изменилось. Там как-то поддерживают эту всю историю. Но есть и уже более-менее современные места. Иностранцев же куда-то надо привозить, правильно? Есть места, но их не так много. И если они есть, они, наверное, дорогие. Скорее всего. Ну, может быть, тут Ну да, финансовые подробности я не углублялся. Потому что я вот не уверен, что я бы хотел сейчас приехать, например, насладиться красотами Иссык-Куля и жить в какой-нибудь, не знаю, условно, гостинице 74-го года. Ее не ремонтировали с тех пор. Вот поковыряешься, посмотришь, обязательно найдешь. Есть, потому что понятно, что можно... Как нам рассказывали, мы проезжали одно место на южном берегу Иссык-Куля, сказали, гид нам говорит, вот посмотрите, здесь какой-то немецкий инвестор выкупил землю, поставил несколько национальных юрт, облагородил, обнес забором, там маленький немецкий оазис с киргизским колоритом. Ну, вот, это, скорее всего, кто-то из живших там. Ну, может быть. Там же в какой-то момент там... набралось 500 000 немцев в республике. Да. И вот там есть такой маленький оазис, где все нормально, все хорошо, но тем не менее национальный колорит. Вот он берег Иссык-Куля, вот они горы, вот он свежий воздух, и вот тебе юрты, в которых ты живешь. Там приезжают тебе местные музыканты, поют тебе песни и дают какой-то колорит. Днем ты выезжаешь на экскурсии в горы, где тебе показывают, вот так охотились люди с беркутами, вот так ты можешь покататься на лошадках и так далее и тому подобное. То есть это все там есть. Но понятно, что еще на таком уровне, когда это абсолютно не масс-маркет. Это точечно. Но в этом и прелесть. Туристов много? Много ли туристов вообще разных? Или пока народу немного и есть чем дышать в этом смысле? Ну, есть чем дышать, конечно. Да.
Они ждут туристов. Что касается вот потенциала, это горнолыжный какой-то курорт больше или какая-то здравница? Именно грязевые лечения, там, воды? И горнолыжный курорт в том числе. Мы приехали в одно место, вот сейчас попробую точно сказать на карте, как оно называется. Там понятно, что сезонность имеет значение. Угу. И хоть Бишкек находится на одной широте с Нью-Йорком, насколько я помню, а южная часть там чуть ли не на уровне Лиссабона, там зимой... Это все-таки горы. Иссык-Куль находится на высоте 1600 метров над уровнем моря. Это одно из самых высокогорных озер в мире и одно из самых глубоких. Вот. Но там какой-то свой микроклимат, там не так холодно, но и не жарко. То есть в июле там средняя месячная температура порядка 20 градусов. То есть комфортная. Ну, комфортно, да, но не покупаешься. Прохладный Иссык-Куль, в нем купаются люди, но он прохладный. Купается. Понимаешь, всегда найдутся это же люди. вода-то ледниковая, скорее всего. Ты понимаешь, мы туда приехали, днем солнце светит, жарень. Днем прошел дождь, опять же, холод. Вот. Но, опять же, когда ты на уровне 2000 метров над уровнем моря, понятно, что это нормально. Вот. И что касается развития туризма, ты спрашиваешь, Саш, горнолыжка там есть. Угу. Я спрашивал, потому что сам люблю лыжи, спрашивал, что у вас тут с горнолыжными курортами? Есть. Есть ли у вас там бугеля, как бы подъемники? Да, есть. Но вот как-то я не копал эту тему глубже. Они, да. Мне что главное, чтобы не попросил свозить. Мне что там понравилось? Люди придумывают себе разные туристические забавы. Допустим, придумали такую тему, как кумысолечение. Ты приезжаешь туда на неделечку. Так. Снимаешь домик в горах. Трехразовое питание. Кумысовые капельницы. Прогулки. Все это стоит на человека 2000 рублей в сутки. Это неплохо. Это включено с лечением. Или без лечения? Это проживание и питание трехразовое. Ага. Лечение отдельно. Кумыс. А какие у кумыса, вот кто-нибудь рассказывал, какие у кумыса там лечебные свойства? Слушай, у кыргызского именно. У кыргызского. Я сам доил там лошадок, сам пил этот тепленький кумыс. Так. Вот. Слушай, не страшно было? Слушай, да я столько всего уже выпил. Наши продюсеры заставляют. Перед тем, как подоить лошадь. Нет, пить-то это понятно. Мы тоже с Павликом в свое время, мы даже просто коровку пошли доить. Я-то подоил, а он так и не смог, в общем, в результате. Руки дрогнули. И руки дрогнули, говорит, как-то на ощупь это все неприятно очень. Вот, да и, говорит, боюсь... Надо, понимаешь, закрыть глаза, абстрагироваться. Что ли гнет корова, а лошадь-то еще сильнее. А ты знаешь, как лошадь дует? Нет. Ее не как корову. Вот стоит нога лошади, ты с одной стороны так вот, знаешь, и с другой вот. Чтобы... Обнимаешь ноги ее, как Обнимаешь бы. ноги, как бы, да. И это не самое приятное, кстати, впечатление в жизни. Слушай, я доил бывало в свое время на Шри-Ланке и потом пил тут же... Вопрос не в том, что ты пьешь прям из-под животного. Вопрос в том, что сам процесс это не самый, когда ты подходишь не к своему животному. Ты знаешь, сколько нас сейчас слушает доярок, и только что сейчас плюнули в адрес радиоприемника. Понимаешь, это нормальный процесс. В адрес Павла Картаева, я думаю, все-таки полетит все. Что он неопытный в этом. Нет, нормально, можно, да, по крайней мере, все. Так вот, кумысолечение — это интересно. Люди туда приезжают, пьют кумыс, ходят по горам, созерцают красоту, отрешены от всех сует и стресса. Приезжает прекрасный цвет лица, сброшенный лишний вес и вот. Я думал, хочешь сказать, и водка. Или волосы. И вот. Слушай, это высоко в горах. Все-таки высоко в горах довольно трудно находиться долгое время, потому что я помню, я ездил в Адыгею, и тоже там такие прямо альпийские были пейзажи. Это было все тоже 1500 над уровнем моря. И, там как-то свой климат, там свое ощущение другое немножко. Тяжело все-таки, потому что мы люди равнинные, не привыкшие к таким высотам, нам перестраиваться приходится. Или не почувствовал ты ничего этого? Мы когда туда ехали, нам тоже говорили, слушайте, ребят, нужна какая-то климатизация, все-таки вы будете снимать на 2 и выше. Я как-то не почувствовал. В силу, видимо, еще того, что достаточно молод и не стар, хотя... Когда мы там может быть, потом. Бегали по горам все равно. Ребята, операторы все со снарягой, с камерами, со штативами. Все равно отдышечка появляется. Но это же все равно по горам бегаешь. На самом деле, какой-то такой климатизации супер. И прохладно ночью должно быть, конечно. Да. Ночью прохладно. Но все советуют посещать Кыргызстан в июле. Вот в июле прям самая красота. Сейчас можно выезжать уже практически, начинать. Да.
Покупаем билеты. Ну, а как лучше ехать? Нужно заранее каким-то образом составлять себе маршрут, да, потому что, одним же Бишкеком или Иссык-Кулем не ограничишься. Ведь надо же как-то все учить. Ну, есть и Ош, есть и Каракол, города большие, есть и много разных поселков интересных. Там Но же... я думаю, можем уже попозже об этом обсудить. Вот ты об этом расскажешь Да, чуть попозже, да, потому что сейчас мы послушаем новости. У нас в гостях Константин Бышевой, ведущий телеканала «Живая планета». И говорим мы сегодня о Кыргызстане. Бажов отдыхает. Добрый вечер, здравствуйте. Вахтанг Махарадзе, Александр Малыхин, наша страничка о путешествиях. И в гостях у нас Константин Бышевой, ведущий телеканала «Живая планета». Сегодня Кыргызия или Кыргызстан мы обсуждаем. И вот мы уже добрались, не очень обсуждали столицу, но столица на везде. Столица, мне кажется, более-менее интересна, какие другие места. Но Иссык-Куль, понятно, вот там вокруг... А есть там, не знаю, лучше поехать на юг Иссык-Куля или на север Иссык-Куля? Или это все равно? Слушай, но вот чисто по моим ощущениям и переживаниям, которые у меня возникли после... Лучше на Байкал. Ну, на Байкале тоже прекрасно. Но это другое. Но они разные побережья. Понимаешь, если северная часть озера — это исконно туристическая зона с обилием пансионатов, с какой-то устоявшейся инфраструктурой, то юг озера, он абсолютно дикий местами. Ну, то есть с палаткой туда можно или нет? Да, можно, я думаю, можно. Там ведь какие-то наверняка это заповедники, да, заповедная зона какая-то. Есть и заповедная зона, но мы много где останавливались, где просто песчаный пляж и никого. 200, 300, 400 метров вправо-влево — никого. А там какие-нибудь, не знаю, там живность какая-нибудь существует, там, не знаю, змеи, может быть, ползают, какие-то медведи. Слушай, змеи есть, конечно. Медведи выходят там. Ну, что в Киргизии может тебя убить? Вот я, допустим, никогда в жизни не поеду в Австралию, потому что там все хочет тебя убить. Начиная с таможенника. Да, и солнца местного, да. Заканчивая флорой и фауной. Да, при этом одна из самых благополучных стран. И это понятно, да. Но только в районе больших городов. Да, 9 из 10 живущих пауков видов, они самые ядовитые на свете. Да, и самый ядовитый медуза живет тоже там, да, я знаю. Ну, понятно, если обязательно искать, что... Кроме передозировки кумыса, естественно. Что там опасного? Что там опасного? Ну, во-первых, наша программа, которую мы снимаем для канала «Живая планета», называется «Живые символы планеты». Мы ищем те самые символы, которые вот олицетворяют страну, будь то растение или животное. Что тебя может там убить? Снежных барсов, которых там, говорят, осталось около 500 штук всего. Угу. Но это вот мы их снимали в заповеднике, естественно, мы их встретили. Они тебя убить не могут, они не нападают на людей. Там и один случай за всю историю был. Неинтересен. Неинтересен. Беркуты, вот эти красивые грациозные птицы, в гнездо не унесут. Но если как это самое царю Додону темечко только выклевать. Ну, наверное, только остаются змеи, которые там представлены. И какие-то ядовитые растения, которые тоже там есть. С нами был сопровождающий человек, который говорил: так, Костя, это не есть. Это может убить тебя на месте. И пришлось выбросить самсу. Да вообще это же золотое правило. Вот в незнакомых местах незнакомую вот флору и фауну лучше не трогать. Это правда, да. А насколько там, в основном горная, да, какая-то? 3/4 страны — это горы. Выше 1000 метров. 3/4 страны, причем сейсмоопасная достаточно страна. Вся ее территория находится в области 8-9-бальных землетрясений. Вы когда там были, сейчас, внимание, слово, потряхивало вас? Да, но не от землетрясений. От впечатлений. От впечатлений потряхивал. Но, друзья, вот вся наша Азия средняя, она так или иначе находится в сейсмоопасном регионе, поэтому тут всех потряхивает. Но, кстати, я вспомнил приятный момент, когда ты высоко в горах находишься. Не пьянеешь очень долго. Есть такая особенность. Я, видимо, тут в горах нахожусь. Ты всегда в горах, это правда. Ну, как-то я ни разу не испытал на себе, честно тебе скажу, потому что я как-то вот равнодушен в этот раз был к тому, от чего я пьянел от воздуха. От воздуха до воздуха, там, конечно, так можно кусками вырезать. Да, прям. А вот мне интересно, когда я был, например, в Адыгее, там были какие-то экскурсии в какие-то красивые же действительно места, там ледники, которые находятся там в полях и так далее. Но
нам сказали добраться, кроме как на лошадях, туда ни на чем нельзя. И мы 3 часа, я первый раз в жизни сел на лошадь. И сразу 3 часа. 3 часа туда и 3 часа обратно, понимаешь? Я думал, что я сдохну, конечно. Я тебе хочу сказать, что это не только в Адыгее, это в большинстве курортов нашей страны. Там на Алтае можно легко добираться только на лошадях. И вот в Киргизии то же самое, да? Да. Абсолютно то же самое. Ну, я, кстати... Ребят, но там в большинстве красивых мест, к счастью, нет дорог. Понимаешь, как только появится дорога, это красивое место автоматически перестанет быть в силу ряда обстоятельств красивым. Но пропадет вот это вот таинство, вот эта скрытость от глаз. Туда, там есть озера, на которых, на горные озера, нам говорили, ребят, надо, вот мы можем туда на нашем микроавтобусе подъехать, дальше 20 километров на лошадях, ну еще там пару километров пешком. Вы готовы? Не, давайте следующую это, локацию стороны, посмотрим. Конечно, здорово, а с другой стороны, это же также, если вдруг с тобой что-то случится, и помощь также будет идти. Да, как ты туда шел, поэтому, с одной стороны, это и плюс, а с другой стороны, и минус. Или вертолет. Или вертолет. Вы знаете, тут вот как раз мне интересно получилось, что за пару дней до отлета на Иссык-Куль я был на итальянском озере Гарда. Ну, так получилось. Ну, тоже красота, тоже великолепие. И меня удивило... Ну, итальянцы, понятно, что это центр Европы, высокоразвитая страна, но насколько у них там развит воздушный туризм на легкомоторной авиации. То есть вот туда-сюда эти самолетики летают, и красиво. А здесь выходим утром на Иссык-Куль, ну, целый день съемки, снимаем снежных барсов, хоть бы кто пролетел. Вот жалко. Я говорю, ребят, ну представляете, вот летал над Американским каньоном, вот Гранд каньоном. Вертолеты, один заходит, другой взлетает, один заходит, там конвейер поставлен, и вот вертолетные прогулки. А здесь вот сам Бог велел. Такая красота. Тут тебе и Памир, тут тебе и Тянь-Шань. И все это ты поднимаешься, и ты все великолепие наблюдаешь. Мы запускали когда нашего дрона маленького, да? С высоты это, конечно, фантастические съемки. Это прям безумно красиво. Вот я общался с ребятами, представителями по туризму, говорю, ну вам надо сюда запускать вертолетные прогулки. Они говорят, слушай, мы в этом году на берегу Иссык-Куля открыли международный аэропорт. Для нас это вообще событие очень важное. Вот под Челпон-Антой открыли международный аэропорт. И вроде как обещают в ближайшее время запускать туда рейсы. Из Новосибирска туда удобно будет летать, из Челябинска в том числе. Они мне говорили, что один из первых рейсов на Иссык-Куль должен быть вообще из Челябинска. Представляешь? Круто. Вот, круто. Поэтому они развиваются. Понятно, что страна не самая богатая вот в экономическом плане, но природа там, ну, все остальные позавидуют. А есть там какие-то, ну, не знаю, прямо вот местные жители, которые, ну, не знаю, аборигены прямо, которые живут там где-то в лесах, в своих юртах, или это больше туристическая история? Ну, так далеко мы в лес не заходили, в горы. Слушай, а ты хотел рассказать Чем дальше в лес, тем ближе Сибирь. Просто... Но там, на самом деле, чем дальше на юг, тем ближе Северный Китай. Там, понимаешь? Потому что Китай, с одной стороны, и сверху Казахстан. Кстати, по поводу туризма, я вот, пока мы слушали тут музыку, нашел данные по туризму за прошлый год. Они, кстати, очень интересные, потому что население в Киргизстане 6 миллионов человек, и в страну в течение года приезжает 3 миллиона человек. То есть полстраны, но всего лишь 100 тысяч из них иностранцы. Остальные все СНГ. Ну, тоже там туристы, удобно, да. Там много казахов, действительно, они приезжают. Не думаю, что там таджики с узбеками приезжают, но русских наших сограждан очень много. Ну да, к сожалению, вот выкладки нет, кто даже эти иностранцы, которые Слушай, не а СНГ. как относятся нормально к нашему брату, так сказать? Ну, все говорят по-русски, относятся нормально, какой-то там. Что-то сверхъестественного мы не встретили вообще. Приятные люди. Приятные. Ну, доброжелательно, да? Доброжелательные, да. В основном не то, что вот, приехали тут, не знаю, гадит на наши Ну, они же понимают, что мы везем им деньги. Понимают? Но относятся нормально. Очень много киргизов работает в Москве. Очень много работает в России. И мы со многими местными жителями общались. Он говорит, у меня дочка в Москве живет, вот помогает, работает в Москве. Это нормально. Взаимосвязь между странами очень тесная. Очень тесная. Пожалуй, вот с Киргизией одна из самых тесных вообще с республиками СНГ. Но мы главный импортер, я вам могу сказать. Не главный экспортер. Саш, там все статистические данные изучает. Учебник экономики. Слушай, ты говорил про беркутов что-то и про какую-то охоту с беркутом. Расскажи об этом. О, да, это же вообще, ребята. Когда нас привезли на площадку, ну, там устроили показательное выступление, началось, значит, как
приветствовали нас, народный коллектив, спел все песни, показали ряд ритуалов, но самое интересное началось потом. Беркутчи — это те люди, которые по-прежнему охотятся с беркутами. Мы попали не в сезон. Сезон у них там, по-моему, в феврале и в ноябре месяце. Но беркутчи — это удивительные люди. Дело в том, что нет такого, что «так, я пойду сегодня охотиться с этим беркутом, а я с этим». Нет. Там беркутчи — это человек берет беркута и живет с ним всю жизнь. То есть беркут, его забирают буквально маленького и начинают воспитывать. И он привыкает, слушается только одного человека, своего хозяина. И эта история может длиться до 30 лет. Как кошку прям завести. Но они живут дольше, это очень умные птицы, очень грациозные, красивые. Нам показывали момент тренировки, то есть как он красиво его запускает, он, знаешь, так парит над землей, потом делает вот подлет такой, заход на цель и пикирует на чучело лисы. Но это, конечно, очень круто. То есть они прям на таких крупных хищников Да, на лису, на лису, на зайца. Неплохо, неплохо. Я-то думал, какую-нибудь куропатку, там еще что-нибудь. Лиса, заяц, вот это все. Неплохо, неплохо. Они же мощные птицы, там такие когтища. Они опасно ли воспитывают? Ну, понятно, что с детства его воспитывают, но мало ли вдруг проснулся беркут в плохом настроении, клюнул тебя в лоб. Они живут в отдельных зданиях, он просыпается среди себе подобных, не с людьми, естественно. Беркутное общежитие такое. Ну да, в беркутном общежитии именно так. И на охоту вот он забирает, приезжает, берет своего, снимает колпачок этот с головы, все, воспитывает, кормит его. Да-да-да, они же должны сидеть постоянно. Как они правильно называются, эти колпачки? Ну вот, к сожалению, не запомнил название. Давайте мы буквально ненадолго прервемся. Сегодня у нас в гостях Константин Бышевой, ведущий телеканала «Живая планета». И говорим мы сегодня о Кыргызстане. Вернемся совсем скоро. Бажов отдыхает. Здравствуйте, добрый вечер. Это мы здесь все собрались. Дядь Вак, дядь Саша и дядь Костя Бышевой к нам пришел, ведущий телеканала «Живая планета». Сегодня о Кыргызстане мы говорим. И начали мы говорить, давайте закончим вот эту историю с беркутчи. Беркутчи. Правильно они называют. Люди туда приезжают посмотреть на эту охоту. Люди покупают этих беркутов, те, кто занимается охотой, за какие-то сумасшедшие деньги. Потому что это же традиционная кыргызская история. И на Востоке вообще было принято охотиться с ловчими птицами, с соколами, с беркутами, вот с крупными. Вот, поэтому тема очень интересная, и, по-моему, кыргызы только сохранили эту историю. А там есть, не знаю, какая-то экскурсионная программа, что-то я вот приехал, я вообще, ну, просто приехал, из Москвы приехал, турист я, да, и я хочу посмотреть вот этих беркутчей. Как-то я должен специально это где-то искать в интернете, или есть там какие-то специальные экскурсионные программы? Я думаю, что программы? Специально есть. Дело в том, что когда ты едешь снимать, у тебя же все равно есть расписанный план. Да. Продюсером ты едешь в эту локацию, в эту точку, с этими взаимодействуешь, с этими общаешься. Я думаю, что поискать можно найти, потому что они есть. Я спрашивал, сколько же их осталось. Вот сейчас не соврать, по-моему, почему у меня в голове отложилась цифра чуть около 30 человек всего. Тем, кто этим профессионально занимается. Могу соврать. Я тут прочитал, что они беркуты могут задрать даже с айгака с джайраном. Это маленькие, да, такие местные антилопки, да. Да, в принципе, можно себя неплохо прокормить. Они же охотятся не просто с беркутчи, там же есть еще и собаки местные, кыргызские. Там меня просто потрясла до глубины души киргизская пастушья-овчарка, очень похожая на нашего большого кавказца, только она чуть поменьше, у них там какие-то свои мульки, потому что они охотятся по снегу, бегают и так далее, там строение лап немного другое, но там тоже штук 20 этих собак всего осталось. Прямо редкая, красивейшая, встала, поставила мне лапы на плечи, я такой присел. Это здоровенная такая собака. Да. Ну, вот, слушай, осталось немного времени, давай попробуем, вот сейчас, может быть, составим какой-то небольшой, что ли, туристический маршрут, где вот мы едем в Кыргызстан, в Киргизию, и где мы должны обязательно побывать, что мы должны увидеть, какие точки, чтобы мы не пропустили. В любом случае, вы либо прилетите в Бишкек, либо в другую страну. Нет, либо в международный аэропорт Иссык-Куль. Ну да, вот либо международный аэропорт Иссык-Куль, но это регулярки еще пока нет. Так что прилетайте в Бишкек. В Бишкеке, я думаю, что можно переночевать, попробовать местную кухню, побродить по городу. Там есть и музеи, есть интересная все-таки городская центральная часть, площади все это есть, памятники и так далее, музеи.
классическая программа. И дальше можно смело шуровать на Иссык-Куль, на горячее озеро. Так оно переводится, горячее озеро. Вот, можно доехать до Чолпон-Аты. Это прям большой городишко, находящийся прям посередине. Чтобы ты понимал, 182 в ширину и 58... в длину 182 и 58 в ширину. Километров? Озеро, да. О. Оно большое, да, оно большое. 6-й или 7-й в мире. А там есть какой-нибудь яхтинг, не знаю, там кайтинг? Нет. Созерцалинг только он есть. должен быть в любом случае. Я Созерцательный. говорю то, что я видел и что не видел. Меня так научили. Я видел одну маленькую одинокую рыбацкую лодочку, попавшую в шторм. Мы его там тоже видели. А рыбалка есть там какая-то? 21 вид рыб есть, 14 эндемичных причем. О, ничего себе. А их Какие-то можно свои вылавливать? эндемики. Ну, можно, да. Ну, мало ли, вдруг я выловлю все Глубина эндемики. 702 метра в самом глубоком месте. Ничего Представляешь, себе. что там, какие эндемики Слушай, на дне а водятся? дайвинг, есть там дайверы? Ну, наверное, есть. Мы касались все, что связано с животными и птицами и растениями. Рыб мы как-то не коснулись в этот раз. Ничего, рыбы... Причем мне сказали местные жители, что кыргызы сами к рыбе очень равнодушны, поэтому там рыбалкой только русские занимаются, которые там живут. А поэтому эндемики А еще киргизы остались. стоят в стороне и хохочут. Да, и едят самцов. Именно поэтому эндемики еще остались, потому что иначе бы их всех там... Ну, наверное, да. Поэтому, если есть какой-то интерес в рыбалке, я больше чем уверен, что есть местные какие-то сайты, которые вам помогут там с рыбалкой разобраться. Мгм. Вот, едете в Чолпон-Ату, можно вокруг Иссык-Куля всего проехать, замкнуть этот кружок. Везде город Каракол, который раньше назывался Приживальск, который место смерти Николая Михайловича Приживальского, Мгм. нашего великого русского путешествия. Изобретателя Конешки. Да, посетили место, так сказать, дань отдали. Все-таки канал про путешествия у нас. Это правда, да. Вот, было так приятно. Вот он там похоронен. Но, ребят, вкусная еда, безумно красивые пейзажи. Вот куда бы вы ни приехали, еще нам советовали, что ж вы до города Ош не доехали, еще большой. Находится юго-западнее находится в стране, там уже ближе к Таджикистану. Поэтому, смотреть там можно все. Приезжайте, находите частного экскурсовода, он И вас вперед. везет, и вперед. Главное, попробуйте самсу. Спасибо большое. Сегодня в гостях у нас был Константин Бышевой, ведущий телеканала «Живая планета». И сегодня мы говорили о Киргизии. Коль, большое спасибо. Приходи Спасибо. еще. Давай, до В новых встреч. следующий раз про Шри-Ланку расскажу. Все никак не могу. Пока-пока.